Вы не поверите, как оплошность одного человека послужила гибелью 30 миллионов крабов на этом острове. Все дело в том, что крабы через этот остров мигрировали на протяжении миллионов лет, что привлекало толпы туристов, желающих за этим понаблюдать. Которые, кстати, и завезли на этот остров желтых сумасшедших муравьев, которые ввиду отсутствия хищников создали огромные суперколонии в лесу. Когда мигрирующие красные крабы маршируют через их территорию, муравьи атакуют, впрыскивая муравьиную кислоту им в глаза и рты, и крабы перед этим абсолютно беззащитны. Ослепленные и сбитые с толку, они обречены. Теперь на острове вместо 80 миллионов их насчитывается на 30 миллионов меньше.